Каждое утро. На календаре у нас зима. 29 января четверг. Но ну, на улице плюс 2 градуса. Ожидается дождь. Одевайтесь по погоде. Не болейте. А у нас, в отличие, от погоды, от переменчивой погоды есть неизменное. Неизменное Божье Слово. И мы каждое утро к нему обращаемся. Каждое утро молимся вместе. Каждое утро приветствуем друг друга. У нас нет электричества, сейчас включил аккумулятор здесь, я не знаю, интернет может быть медлен... медленный, нет воды, нет отопления. Ну, Господи, идет война. В Украине идет война и мы молимся. Молимся и ждем. Ждем победы. Вот ваши слова ободряют друг друга. Доброе утро, Сергей Острижный. Доброе утро, Олег Волошин, всем хорошего утра. Казаков, Сережа, мир вам, дети, Бога Живого, Люда Шувал. Ольга Ляшенко вместе с нами, Константин Кособоков, Лидия Шкуренко, Михаил Бондаренко на связи с нами, Татьяна Крутенко, наши миссионеры, Виктор Дядька. так, Марина Карманова вижу, Елена Демидова, слава Богу, семья моя собирается, кто в школу сейчас, кто на работу. Так, Александр Бабилюк, доброе утро, Церковь Христова, доброе. Так, Марина Медведева, есть, щит, Барин с таким ником приветствует Церковь. Всем сердцем и душою разом с Господом. Еще дня. Олег Демиденко, Германия. Геннадий Белива вместе с нами. Анна Танчик. Доброе утро, Анна. Константин Кособоков. Так, Виктор Дзюнич, Кривой Рог. Вижу. Церковь Благодать благодарит за вашу поддержку, молитвенную поддержку, материальную поддержку. Есть карточки. Можно сделать добровольные пожертвования в церковь. Еще вижу. Сережа Курас, слушай. Кирилла Нуфриенко, Кристина наша наши миссионеры тоже за границей. И еще присоединяются, слава Богу. Так, и мы обращаемся к Божьему Слову. Поприветствовал, кого увидел. Кого не увидел, извините. Да, вот Евгений Шпилевой подтягивается. И Юрий Никитин вместе с нами. Итак, мы читаем сегодня последнюю, заключительную главу послания Ефесянам. Здесь шесть глав три главы мы уже говорили это о основополагающие о спасении о Божьей благодати о вере в Иисуса Христа и четвертая пятая шестая это практическое Евангелие как э, Слово Божье как христианин как тот человек который принял Иисуса Христа на практике каждодневное действие Иисуса Христа в сердцах верующих людей не просто Евангелие в уме я все знаю я все почитал я все понимаю не просто Евангелие, на языке, часто только языком мы способны на это, грешные люди. Но это Евангелие, которое уже попало в сердце людей. И вот начинается здесь дети. Вот кто ребенок, я не знаю, есть тут ребенки маленькие, с которыми юноши смотрят на нас, я думаю, есть. Повинуйтесь своим родителям Господи, ибо всего требует справедливость. Вот детям Господь говорит, послушание равно благословение. Бог установил такой Божий порядок. Если дети будут слушаться, почитать отца и мать, это первая заповедь с обетованием, да будет тебе благо и будешь долголетен на земле. Я не прихожу домой и не говорю своей дочери, ты обязана меня слушаться, почему ты меня не слушаешь и начинаю ее воспитывать. Нет, она прекрасно понимает, что это записано в Слове Божьем. И Дух Святой, сам Господь говорит, если она будет послушна своим родителям, то проживет долго и счастливо. Если нет, то нет. И дети вправе выбирать, слушать своим родителям или нет. Но, как правило, дети непослушны. Отцы, не раздражайте детей своих, но воспитывайте их в учении и наставлении Господне. Что родителям надо делать, чтобы дети видели, что... Вера родители не только в церкви, не только пастырь, не только на сцене, не только за кафедрой, а что христианин, он и дома, христианин, и на улице христианин, и в магазине христианин, он везде христианин. И воспитывайте детей своих в учении, воспитывать надо. И на Господне. Для этого у нас есть церковь, для этого у нас есть служение, для этого у нас есть домашние группы, где мы приводим, и дети приходят, и мы вместе с церковью воспитываем наших детей. Рабы, господа раньше были, ну и сейчас, я думаю, остались и рабы, и господа, или работники, и те, которые их нанимают на работу. Ведите себя с работниками, а работники, ведите себя с начальниками, которые, вас, которые вам дали работу, ведите себя как с братьями, они Христовы. И вот самое, наверное, главное здесь, Наконец, братья мои, 10 стих. Укрепляйтесь Господом и могуществом силы Его. Нам всем надо укрепляться. У нас не хватает сил. Мы слабые, мы немощные. Как это сделать? Облекитесь во все оружие Божье, чтобы вам можно было стать против козней дьявольских. Поэтому, потому что наша брань не против крови и плоти, но против начальств, против властей, против мироправителей тьмы века сего, против духов злобы Небесный. Истинный христианин ведет истинную, духовную войну. Духовную, невидимую брань. И у христианин, у христиан, враги это не люди. Наша брань, наша брань это духовная брань. Да, верующие люди, они не мятежники, они не бунтари, они не устраивают революции. Сейчас есть внешний враг для всех. Верующих, неверующих это Россия, это агрессор это внешний враг. Я думаю, наши защитники, воины с этим, эту проблему решат. А есть проблемы, которые внутренние. Те проблемы, которые присылает нам сатана. Вот та война, которая внутри бурлит, кипит в нашем разуме, в наших сердцах, в наших душах. Вот та тревога, которая там. Когда нет мира, нет покоя, нет уверенности, нет радости и нет никакой надежды. Вот эта проблема, она более важная. Чем внешняя. Война закончится, рано или поздно закончится. А вот внутренние проблемы то, как, то, что посылает сатана, как с этим быть? Вот христианин ведет духовную брать. Для этого Господь говорит: для этого примите все оружие Божье, дабы вы могли противостать в день злой и все преодолев устоять. Все оружие Божье это Христос в нас. И здесь атрибуты это атрибуты, атрибуты Иисуса Христа. Здесь припоясав через слова Вашей истины, броня праведности. Здесь щит веры, здесь шлем спасения, здесь меч духовный и немаловажная 18 стих молитва. Молитва как дыхание жизни, всякая молитва и прошение во всякое время духом. Старайтесь об этом самом, всяким постоянством и молением, и не только о себе, но еще и о всех святых. Я вижу присоединился Павел Антоник замечательная церковь, город Никополь. Они тоже молятся вместе с нами. Они проводят такие же самые эфиры, только в 9 часов. Можете присоединяться, послушать. Они находятся рядом, рядом с фронтом. Их тоже постоянно обстреливают, но они продолжают. Они продолжают вести духовную брань, молиться вместе с нами, поддерживать не только себя, но поддерживать тех, которые проповедуют Евангелие, помогать бедным. Это задача христианина. Это тоже все оружие Божье, что мы заботимся не только о себе, но духовный воин побеждает внутренние проблемы и дает силу, силу людям победить те неразрешимые проблемы, те коренные проблемы, которые есть у каждого человека. А коренная проблема это одна. Люди отступили от Бога. Они не верят, что Бог их любит. Они не знают Творца и каждый из нас, каждый из нас обязан, обязан показать им путь спасения, который есть в одном имени в имени Иисуса Христа. Потому что нет другого имени данного человека, которым надлежало бы нам спастись. И это имя сегодня открыто. Открыто верующим людям. Не прячьте его в себе. Делитесь. Делитесь словом. Живите достойно христианина. А у нас еще есть Иисус Новин. 20 и 21 главы. 20 глава. Замечательная глава о городах-убежищах. «И сказал Господь Иисусу, Говоря, скажи сынам Израилевым, сделайте у себя города-убежище, чтобы мог убегать туда убийца, убивший человека по ошибке, без умысла. Пусть города эти будут у вас убежищем от мстящего за кровь. Бог предусмотрел города-убежище. В Ветхом Завете... Это был метод спасения человеческой жизни. Для тех, кто совершил преступление или убийство, убийство по ошибке, безумысло, не планировал, но так вышло. Вот бывает автомобильная катастрофа, вот кто-то перебегал дорогу, но человек не хотел, он не планировал это убийство, но совершил. За умышленное убийство это смерть, а вот за неумышленное, по неосторожности, что человеку сделать? Тот человек, у которого совесть кипит, совесть наружу, совесть немощна, она переживает, что делать? Надо убегать. Убегать в город до суда. Этот город убежище, до суда, до смерти священника. И тогда ты свободен, жизнь свою сохраняешь. Сегодня мы живем, когда таких городов убежища уже нет, как были в Ветхом Завете. Но сегодня мы знаем, что Иисус Христос, Он наша крепкая башня. Убегает в нее праведник и будет спасен. Он защита сегодня наша от Божьего гнева, конечно же, от людей, как было в Ветхом Завете. И 21 глава, здесь отделение 48 городов для, житель, для жительства левитам. Все, что обещал Господь, таким образом отдал Господь Израилю всю землю, которую дал клясться отцам их. Все, что пообещал Господь, все, все сбылось. Счастливый конец. Как говорят в английских фильмах, happy and состоялся. Все обетования Божьи, они ⁇ да ⁇ и ⁇ аминь ⁇ Бог все, что обещал, Он сделал. И Он это сделал на Головском кресте. Иисус умер за наши реки, был погребен, в третий день воскрес для нашего оправдания. Это победа, это настоящая победа. Сегодня верующие люди. Матфея 11, 11 глава 28 стих. Бог говорит, придите ко мне, придите ко мне, все труждающиеся и обремененные, и я успокою души ваши. Найдете покой в душе вашей, потому что наследство наше сегодня не земля. Мы здесь временно, а наследство наше небеса. Смерть побеждена, сатана сокрушен, вечная жизнь Господом дарована каждому верующему человеку. И мы помолимся, и все написано сбылось. Отец Небесный, спасибо тебе за это утро, когда ты собираешь свой Божий народ. У нас сегодня четверг, день поста, день молитвы, день общения в домашних группах, и у нас главная нужда. Мы молим тебя за наших воинов, защитников, за капелланов, за волонтеров, за пастырей, которые продолжают служить в Украине. Словом, делом мы просим благословения, просим милости, просим защиты, Твоей совершенной Божьей защиты. Также благослови наших верных миссионеров и пусть все церкви Христова занимаются своим делом, проповедью Евангелием на этой земле. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа прибудет со всеми нами. Аминь. Мирного и тихого дня и хороших встреч. А вечером встречаемся на домашней группе. Да благословит нас Господь.